можно, конечно. После. Да. Всё? Да, да, да. Город Калуга, Березуевский овраг, каменный мост. Камин для помещения высотой 2,70 на 25 квадратных метров. Первая топка. Ну, это все равно прям как это. Запускаем северный поток. Глаша. Глафира. Древесина сыровата, поэтому приходится газовые горелочки. Ты что, не занялась-то? Не, а бумаги нет, сложновато. Ну, я двух газетку пристроила, что ж вы не спросили. У меня все при запасе. Не надо газетку. Теперь надо будет дрова сушить, заготавливать. Да. Сыроватые дрова. Ну, тем более осина что-то. Всё, тяга пошла. Да, согласен. Тяга пошла при высоте трубы 2,5 метра. Да, труба, Это говорит кстати. о чем? Это говорит о том, что Труба у нас неполноценная. Да. Вот она пока еще вот такая, там еще второго этажа пока нет. А сколько ее еще будет трубой? Ну, еще вообще еще метров 5. Да, Вот видишь? Обратки нет. вижу, что нет. Всё. Я переживал, думаю, Красиво. с такой короткой трубой переживал. дым пошел, как бы Женька там не обкакался. Нет, со нет, страха. дым. Ну, Ну, то будет орать пожар. чуть-чуть дымит перед порталом, но тепло, значит, увлекает его в трубу. Так что вот практически вот он, этот дымок, он не доходит до... Он уходит туда весь. Искра вылетает. Да. Ничего страшного. Она проливается. Сразу видно, что вот тяга хорошая, да? Да, я прямо удивлен с такой короткой трубой, Да. такой огромный портал Да. и тянет. Ничего не понимаем. Да, Ну, тепло. Ну, тепло. Вот видишь, она пошла туда, и обратный, то есть гусек его сюда подал, а обратный уклон тут же увлекает. Холодный воздух спускается и нагревается и подхватывает его. Вот уже отсюда стоишь, уже тепло. да, Все ясно, все. да, уже вот тепло прямо чувствуется. Да. Чувствуется. Все. Пора отключать электричество. На 25 переходить в квадратных метров. Поддоны есть. Можно селяться сюда. Да. Правда, тепло. Ну вот. Ну, камин под дальнейшую отделку. Кирпич у нас такой воротынский, состаренный. Вот, если бельгийский состаренный продают по 40 рублей штучка, но этот чуть-чуть подешевле, по 14 рублей. Но ничуть не Ну, хуже. бельгийцы охренели. Решили Воротынск переплюнуть. Тоже мне. В цене. Ну, Да. что, этот народ не победить. Господа, ватника не победим. Ну, Что и требовал заказать. ну хорошо. Ну что, вы сегодня Всё уже получилось. завершили деятельность? Все. Да.